повезло. Як тебе повезло? Целуй быстрее. А там кто не дал? Покажи-ка на меня. Ну, блин, не слабо. Ой, 2, 3. ну, Ромео. Маньяк какой-то. Куда пошла? Я Арам, шим, шим. Арамия, гусия. Покажи-ка на меня. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Это Костя. Плейбой. местный плейбой. 3. Да, молодец. Везет же меня сюда. Арам, шим, шим. Арам, шим, шим. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Наташа! Она полный рот на Раз, 2, 3. полную щечку. Набил. Это на меня. Сделай, давай. 2, 3. Я тебе говорю, в эту сторону. Арамия, гусия, покажи-ка на меня. Один человек. Олег Васильевич, 2, 3. Блин. Раз, 2, 3. Он маньяк, не верьте ему. Арамия, гусия, покажи-ка на меня. Мы поцеловались. Он до нее. 2, 3. Арам, шим, шим. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Раз, 2, 3. Арам, шим, шим. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Раз, 2, 3. Как я тебя не сказал, круто. Чем она тут красивая? Пошире, пошире, давай. Арам, шим, шим. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Ты чё орёшь? 3. Неудачная. Что мычишь? Попы. Так. Арам, шим, шим. Вон у нас педики столпились. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Березки самые. Это русский дерево. Во. Вот еще ломаем. Он давай. Нет, давай. Давайте вместе. Нет. Давайте я буду держать, вы будете прыгать. Давай. 2, 3. Вот. Нет. Свет включить не видно. Он ножик родил. Раз, 2, 3. Блин. Освещение. Арам, шим, шим. Арам, шим, шим. Арамия, душия, покажи-ка на меня. Раз, 2, 3. Заглавье, блин. Вон Олег! Вон Женя! Жень, пионер! Тут молодец! Раз, 2, 3.
Это хорошо. Слушай, мне вообще интересно. На меня тоже. Арам-шим-шим, арам-шим-шим, Арамия Дульсия, покажи-ка на меня. Это молодец. Раз, два, три. Олег Васильевич, вам будем такие вещи снимать. Шим, арам-шим-шим, арам-шим-шим, Арамия Дульсия, покажи-ка на меня. Вот смотрите, какая великолепный пар. Три. Олег Васильевич. Дубль первый, кадр третий. Олег Васильевич. Дубль второй. Олег Васильевич, там видеокамера. Вот это наш памятник любви. Тетя такая. И дядя такой. Да, давай сейчас. Ребят, я попробую сейчас перепрыгнуть. Не надо. Отойди по Москву. Ну возьми его. Да ну, задолбали прыгать. Да блин, хватит прыгать. Короче, вот. А он должен переделать, как он представляет. Так, видишь, давайте бегом. А то у нас времени мало. Так, да. Здесь, да. Губы. Да, быстрее, время идет. Да. Так, тип, не кричи. Знаешь, как сделать? Бегом давайте, время мало. Давай быстрее меня. Быстрее меня. Давай, в губы. Сначала фигуру сделай. Фигуру. Давай. Бегом. Обнимите и Женька. Засос. Так, как по-твоему, а теперь ты вставай на его место. Так, одну девочку сюда, девочку! Давай, целуйтесь! Девочку! такой же плоть, а другой добавит. Че ты? Да. Идем, бегом. Так, пожалуйста, вот, давай делай свой памятник. Да я добавлю. Короче, вот это наш памятник любви. прям так. Вот этот глин, вот ты его можешь изменить по-своему. Как ты представляешь, как изменить памятник любви? Вот давай, пожалуйста. Вот нет, вы целуйтесь еще. Это так вот. А ты как считаешь? Вот, пожалуйста, можешь изменять, лепить этот глин. Вот Она делай, тут делай. задохнется. А вы не мешайте. Давай. Бегом, целуйте. Мне очень мало. Ну ты представляешь. Платном надо. Давай, заменяй, да. Бегом, Давай меня быстрее, время идет. Скорее. Сесть. Да я изменю. Да не подсказывайте. Ну, Олег, Саша, у меня не время. Памятник любви. Вот так, да? Аккумулятор разряжен. Давайте быром. А теперь вставай на ее место. Уйди. Да ну что ты? Успеем потушить-то. Пионерский сейчас потушим. Все девочки отойдут, мы пионерский. Девушки, свернитесь. Вот ты можешь все переделать, как ты себе сама. Вот тут трава. Глин, вот лепи, делать что-то. Где трава? Бегом думай. А я тоже должна вставать? Не знаю, как тушить.